Чавунні, металеві, акрилові, тварилові, Сучасні ванни бувають різні. Якщо ж ви вирішили обрати собі цей сантехнічний елемент, ми, як завжди, готові поділитись з вами декількома корисними порадами. Тож про кожну з них поговоримо окремо. Главним достоинством чугунних ванн являється її способність довго зберігати температуру. До полутора часу. Мальове покриття ванни смотриться дуже стильно. за счет того, что относительно акрилового оно более глянцевое. Из недостатков стоит отметить излишний вес до 120 кг и сложность восстановления эмалевого покрытия, также узкая линейка моделей. На виду вид вечевонных столов и ванны користуются большим опытом через относительно низкую цену. Зовни они схожи на чавуни, но имеют суттевые отличности. Если вы выберете тонкий металл на стенках ванны, то он может прогнуться, за счет чего может треснуть эмалевое покрытие. Целостности эмали также угрожают падение тяжелых предметов. Если из крана будет течь вода, насыщенная генералами, то на стенке ванны будет оставаться желтый налет, который будет легче убрать из стальной ванны, чем чугуна, за счет того, что чугун более почистый. А по цене стальные ванны самые дешевые из всех предлагаемых на рынке. Если цена не виде для вас роли, а основные критерии выбора эстетика и комфорт акриловые ванны самый для вас. Что можно сказать про них? Хозяйка современной ванны, заботящейся о дизайне, не откажется от акриловой ванны. Акрил это полимерный материал, состоящий из формованного пластика с добавлениями попсильных смол, которые закрепляются стенкой. Чем толще ванна, тем она прочнее. Ее толщина должна быть не менее 4-6 мм из плюсов хочу заметить, что у Акриловых Ван есть очень большая линейка моделей, размеров, цветов. Поэтому это идеальный вариант для узких, длинных, широких санузлов. Главный минус Акриловых Ван – это мягкость поверхностного слоя. Найтехнологичнейший материал для выработки ванны – варыл. Такие ванны майже не мают недолики, против цена, укажучи колюча. Квариловые ванны долго сохраняют температуру воды и обладают шумоизоляцией за счет плотных стен. Поверхность квариловой ванны устойчива к механическим повреждениям, царапинам, сколам, трещинам и так далее. И еще один из новых ванн – гидромассажный, або, как их еще называют в народе, джакузи. Но это уже наступная история, и ее мы расскажем другим разом. Бажаю вам хорошего ремонта!